наш чайник? Это наша парашка. Ну, так, Забери. Ничего, не, не, не закипит. Он кипяченый, он просто грел. Вот а? ну, так и живем. Идуша, улыбочку, улыбочку на камеру. В интернете размещаю, весь свет будет бачить. Ну, дядька, я, я пародию люблю, а вы меня в, в интернет, кстати. А, да. Это нормально. И меня в интернет. На да, что? В таком да. страшном выгляде. Какой это страшный? Это революционный выгляд. Революционный выгляд. Пьетро, вы прокинулись. Будьте революции. Итак, суббота. Люди сами не подъехали.

наказ, который зачитывал то обращение, когда зачитывала ваша дочь в обращении к народу, ветеранами услышаны. Мы готовы, в том числе я, встать в строй, чтобы продолжить наводить порядок в этой стране, чтобы прекратить издевательства отдельных прокуроров и отдельных судей, которых я считаю, если человек предал присягу и издевается над своим народом, лично я его воспринимаю это мой враг, это враг народа. В январе текущего года, в начале января, я написал президенту Украины открытое письмо, которое было передано президенту, лидерам партии «Удар-Кличко» Виталию Владимировичу. Ответа на него по настоящее время я не получил. В моем письме отражены, документально подтверждены преступления, совершенные конкретными прокурорами Днепропетровской области, а также судьями. Сейчас простому человеку, если я полковник милиции в отставке, который последние два года был в международном розыске, за преступление, факту публикации в газете «Комсомольская правда» о преступлениях, совершенными конкретными сотрудниками прокуратуры и милиции. За это в отношении меня возбудили уголовные дела распространения конфиденциальной информации. Оказывается, на Украине, вопреки закону, вопреки логике, возбуждается в отношении человека, который высказывает свою гражданскую позицию и борется, пытается бороться с преступностью, не давая унижать ни себя, ни членов семьи, ни свой народ, возбуждаются такие уголовные дела. Распространение конфиденциальной информации. Афганцев, которые здесь вынуждены приезжать и защищать свой народ, там была война, здесь вообще, я извиняюсь, непонятно от кого. Потому что мы все украинцы и должны быть вместе, должны поддерживать общественный порядок и бороться с преступностью. Каждому ветерану афганца сейчас как минимум 50, как и мне. И мы находимся здесь. Я прошу вас, много сотрудников, при исполнении служебных обязанностей погибло. Службы СБУ, защищая вас, защищая нашу страну, Министерство обороны, службы чрезвычай... Министерство чрезвычайных ситуаций. Я прошу всех погибших почтить их память минутой молчания. Усміхнеться доля, згинуть наші проженьки, я на сонці. самці, запануєм і ми брати. не пускали. Перекрили все машины. Винтами против фирмы. Тут надо... Ой, боже, боже. Слухай, не мое Слава А на кровом столе, уважаемый патриарх, это слава. Зауважив. Альтернативний мітинг можна сняти тільки відсюда і то чуть-чуть. Пускають только по пропускам. Ні скільки там народу. Ні хрена я вияснити не можу. Альтернативного мітинга. Навіть подойти зняти не дають. Ну, зараз підійду, хоч попробую тако підняти камеру. О. Ну хоч тако зніму, хлопці, давайте нас. Ну, Страшно є поширені. Менш активно використовуються, але вони, медики не часто використовуються, так частіше біологи, нам це цікаво, і вона працює, і медицина все більше і більше.

Zabierajcie mi miętrze, a ka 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 Исторический чай. Покрас. Записать и передать. Вот, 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 я, там, так ли так не просто. Будни Майдана. А может стрелять. Так ну лучше будет. Опа. А так куда попал? Там точка да. а? Снял. Да, вот. Вечерний Майдан. А, это вечно. Треба его бегом, пока оно вот так убивается. Та что за зову? О, хорошо, видно. Вариться картопля. Вариться картопля. Звичайно, що з болем серцем за те, що відбувається. Ми знову бачимо море, океан людей. Ми бачимо, що бачимо щоб ми скорилися, проковтнули, сиділи.